Украина не отдаст Донбасс. Именно так заявил Зеленский в новом интервью. Вопрос территорий и условий возможного завершения военного конфликта остается центральной темой международной повестки. В своем недавнем интервью президент Украины Владимир Зеленский обозначил принципиальную позицию Киева относительно предложений о территориальных уступках. Глава государства выразил категорическое несогласие с инициативами, подразумевающими вывод украинских сил из Донецкой и Луганской областей. По его оценке, подобный шаг не станет инструментом деэскалации, а напротив приведет к потере стратегического преимущества и системному ослаблению обороноспособности страны. Зеленский подчеркнул, что сохранение контроля над восточными регионами является вопросом не только политического суверенитета, но и военной выживаемости. Отступление с подготовленных позиций может спровоцировать необратимые последствия для всей линии фронта. Мы хотим, чтобы формат был несложным, потому что все еще очень сложно контролировать выполнение. Потом давайте сначала прекратим огонь на длительный срок. И это может стать окончанием войны в боевой форме, в военной форме. И мы перейдем к следующим, уже дипломатическим шагам. Но если вопрос не в этом, то условие только одно – уйти из Донбасса. Вопрос безопасности номер один. Они хотят, чтобы мы ушли из Луганской и Донецкой областей. Безусловно, стратегически для нас это проигрыш. Стратегически для нас. Для вооруженных сил это проигрыш. Если все хотят конструктивного, честного диалога, мы всегда готовы. Друзья, рад приветствовать всех. С вами снова Александр. Подписывайтесь и пишите свое мнение. Заранее спасибо и продолжаем. Обосновывая свою позицию, Зеленский обратил внимание на инженерно-технический аспект обороны. Существующие оборонительные рубежи, интегрированные в урбанизированные зоны Донбасса, обладают значительно большей эффективностью, чем любые новые укрепления. В случае отхода на новые границы, украинским подразделениям пришлось бы возводить фортификации в открытом поле, что в условиях современной войны делает войска уязвимыми для средств поражения противника. Городские и промышленные зоны служат естественными и подготовленными узлами сопротивления. По мнению Зеленского, любая попытка создать линию обороны в чистом поле под огнем приведет к неоправданным жертвам и потере контроля над ситуацией. Помимо оперативной обстановки на фронте, Владимир Зеленский скептически оценил предложения по заморозке конфликта, которые связывают с администрацией Дональда Трампа. По мнению украинского лидера, подобные инициативы не учитывают отсутствие реальных механизмов контроля и сдерживания. Главный риск, как говорит Зеленский, заключается в том, что пауза в боевых действиях не дает гарантий защиты от повторного наступления в будущем. Без присутствия международных миротворческих сил или прямого участия партнеров на линии соприкосновения любой мир будет оставаться нереальным. Какие гарантии безопасности дают Украине? Смотрите, если там нет наших партнеров, которые могли бы присутствовать на линии соприкосновения, ну а почему бы русским через какое-то время снова не начать наступление? Ну почему? Я просто не понимаю, почему, я не вижу причин. Что их будет сдерживать? Что? Например, президент Трамп. Президент Трамп у власти 2,5 года. А что мы будем делать потом? И я считаю, что этот шаг на сегодняшний день безответственный. Важной частью интервью стал разбор финансовой составляющей обороны. Он подтвердил, что задержки в получении западной финансовой помощи напрямую сказываются на техническом оснащении армии и безопасности гражданского населения. В частности, блокировка средств ограничивает возможности Украины по закупке критически важных систем противовоздушной обороны и ракет. Финансовый ресурс в данном контексте является не просто цифрами в бюджете, а эквивалентом защищенности украинского неба от массированных атак. 90 миллиардов нужны нам, чтобы укрепить нашу армию, усилить защиту неба. Денег на покупку баллистических ракет у американцев не хватает. Нужно взять 90 миллиардов оттуда и направить на помощь. Украине нужны эти деньги для защиты Украины и ЕС, включая Венгрию. Поэтому это окно возможностей для налаживания двусторонних отношений между Украиной и Венгрией. Мы только за. И я думаю, что все эти перспективы реальны. Завершая обсуждение ресурсов, Зеленский отметил, что политика экономии на текущей поддержке является стратегически недальновидной. Несвоевременное предоставление помощи приведет к тому, что в долгосрочной перспективе государству и его партнерам придется нести значительно большие расходы на восстановление разрушенной инфраструктуры. По его словам, за промедление сегодня придется платить в 2 раза больше в ближайшем будущем. Все эти шаги важны, если они своевременны.
А потом нам придется платить вдвое, в 2 раза больше за все это. Поэтому я думаю, что мы можем все испортить. Это, возможно, наше последнее окно. Таким образом, позиция Зеленского сводится к необходимости сохранения текущих позиций на Востоке и обеспечения надежной финансовой поддержки для укрепления обороны. Любые сценарии, предполагающие отступление или заморозку без твердых международных гарантий, отвергаются сразу. Вот такие новости, друзья. Что вы думаете по этому поводу, напишите в комментариях, мне интересно знать ваше мнение. С вами был Александр, скоро увидимся. Всем пока!